2 Pro происходит шумоизоляция на улице подручными средствами, так скажем, кусочками потихоньку заклеивается. Сам вот вибропласт идет и идет сама шумка. 4 миллиметра, толстый не стал брать. Вот. В ту сторону уже зашумел, пассажирскую сторону. Сейчас потихоньку все доделается. Прилипание хорошее. Там родная, вот родная, видно. Это вот виброизоляция родная. Вот этого достаточно, считают.